сам заворачивает, бок чуть-чуть. Молодец, иди, спокойно. Браво, Ну давай быстрее, он еще не поплыл. А уже поплыл. А по-другому никак. Да нормально он плывет, в принципе-то. А ему развернуться по-другому никак. Че говоришь? не останови, ему главное не остановиться. Ёбаный в рот. Руки здесь останавливаются. Нет, сейчас уже вырулит. Куда-то по инерции. А что там галька, он нормально схватится за нее. Это дело вот здесь. Вандал, ей-богу, блядь. Вон трактор стоит, разровняли площадку. Не рассчитал. Рассчитал. Какую площадку разровняешь? Ну где эту гальку брать? Привозил заказчик.
осталось. Давай немного еще. zabrał prawdziwy. To nie nasze kurcze pierdziaki.
Ебать, пиздец.
To po prostu wziąć.